Волки– это дикие и агрессивные животные. Никакая дружба с ними просто невозможна. Людям волков лучше обходить десятой дорогой, а иначе станут добычей для этих голодных животных. Кажется, что волков вообще очень сложно приручить и держать в домашних условиях. Эти животные не способны на какое-то сострадание, а дружбу и подавно. Но то, что вы увидите в этом видео, полностью перечеркнет все стереотипы о волках. Ведь где это видано, чтобы волки могли кого-то спасти и помочь? Но исходя из видео, оказывается, что могут. Эта удивительная история считалась бы выдумкой, если бы не множество очевидцев прошедшего, которые и обнаружили только что родившую женщину в окружении волков. Произошла эта удивительная история на Аляске с американкой по имени Мэри Кранник. Будучи на предпоследнем месяце беременности, она угодила в снежную западню, и еще тяжелее ей пришлось, когда начались схватки, а ждать помощи неоткуда. Так она думала, пока не увидела стаю волков, которая помогла ей в той тяжелой ситуации. Непостижимо, но один из волков перекусил пуповину, когда малыш появился на свет, второй старательно облизывал его, а остальные грели маленького человека и его мать на протяжении всей холодной, зимней ночи. Мэри признала, если не забота той стаи, ее ребенок просто не выжил бы. Волки были с ней до тех пор, пока не подоспела помощь. На вопрос медиков о том, как она оказалась среди снежной лавины, Кранник пояснила: возвращаясь домой, она попала в сильную метель, машина съехала с шоссе и увязла в сугробе, на данный момент мужа рядом не было. Мэри выбралась из машины, надеясь, что ее подберет попутка, но метель все усиливалась. Отчаявшаяся женщина решила идти к городу пешком. Она с трудом преодолела приблизительно полкилометра, и тут у нее внезапно начались родовые схватки. Боль была настолько сильная, что ей пришлось сойти с дороги, а через мгновение она потеряла сознание. Придя в чувство, Мэри поняла, что ее голова находится на какой-то меховой подушке. Открыв глаза, он поняла, что это волк и с ним еще 8 собратьев. Поддаваться страху было некогда, поскольку начались схватки. Стая волков окружила ее плотным кольцом так, чтобы ветер не проникал сквозь них. Волчица перегрызла пуповину и вылизала ребенка, а затем потолкнула ребенка к женщине, чтобы та смогла покормить дитя. Остальные волки легли возле женщины и согревали ее своим теплом. Родив малыша, Мэри лишилась всяких сил, она даже не могла взять новорожденного на руки, как говорилось выше. Волк помог ослабленной женщине с перегрызанием пуповины и омыванием младенца, а одна волчица даже потолкнула новорожденного к женщине, потому что тот начал плакать. Мэри дала младенцу грудь и разрыдалась, на что вожак стаи отреагировал тем, что начал слизывать ее слезы с щек. Утешая новоиспеченную мамочку, стая продолжала сохранять кольцо, защищая семью от ветра. Родные женщины забеспокоились и стали искать Мэри. Сначала они обнаружили машину, а затем вдали на изгибе дороги заметили скопление волков. Когда женщина успокоилась, она начала думать, как же ее вернуться домой. Идти обратно до своей машины было далеко, да и на ходьбу у нее просто не было сил. Спустя какое-то время неожиданно рядом раздались человеческие голоса, а затем и выстрелы. Волки разбежались, а Мэри увидела своих родственников. Они рассказали, что не могли дозвониться до нее и поэтому поехали навстречу. Увидев пустую машину на обочине, они прошли немного пешком и заметили стаю волков. Волки, тем временем, долго стояли вдали и наблюдали за действиями людей. В такое происшествие сложно было бы поверить, если бы не свидетели, видевшие женщину и волков вместе. Но это произошло, и ребенок растет сильный и здоровый, благодаря помощи волков. Все подумали, что произошло что-то страшное, но оказалось, что дикие животные только помогли женщине родить, но и защищали ее от холода, пока за ней не пришли. Женщина пообещала, что вернется, чтобы поблагодарить своих спасителей, но так и не нашла эту стаю. Порой стоит довериться дикому миру и увидеть подлинную доброту в глазах настоящих хищников. История женщины, которую спасли волки, получила широкую огласку. Ни у лесников, ни у охотников не нашлось ни одного разумного объяснения происходящему. Сама Мэри планирует вернуться к своим спасителям. Она уверена, что они ее непременно узнают. Существует множество историй, когда животные приходили человеку на выручку, не требуя за это ничего взамен. А я никогда не сомневался, что и у животных тоже есть душа и сострадание. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.